Всем привет, вот корабль Призрак 2. Снимаем его с воды. Какой красавчик. Еще строился в Советском Союзе. Прогулочка у нас такая сегодня вышла. И мы его засняли. Неплохой корабль. С него сделать военный было бы супер. Вот пришел на погрузку зерно. Южный Буг. Это не было. Большое предприятие занимается зерном. На загрузку зерна мой барон. Турция. Внимательно посмотрите. Флаг Турции. Барон. Неплохой корабль. Вот так вот. Красота! Буксир Торнадо. Туман. Красавцы. Большие буксиры. Вот так и работаем, живем. Друзья, еще посмотрите корабль Мавил. Вот. Загружается металлом с Украины и везет в Америку. Два рыбака заброшенных. Ну, один уже купили. Будут реставрировать. Ремонт, пескоструя. Ну все. На этом видео заканчиваем. Этот двигателя работает. Посмотрите. Всем пока.